Так, всем добрый ранок. Он кинул белую Полтавскую Григоровича. Вон она уже где-то на средних. Ну, где летают? то и она, видите, не стоит она. Не стоит она. вроде она. Но сам факт, что она летает. Видите? Вот дело. Алтовская била у всего да? Сам факт, что летает. Ну и буду пешты. Вот. А тут Будапешт. пешты. Я сначала ей кинул, а потом взял буду пешту. это круг, круг, так я не знаю. Может -за и за Будапешт его на круги кидает. А может... А может Полтава такая и есть. Кто знает, напишите. Ну, сам факт, что летает. Ну, уже минут 20, наверное. Так что... Вон, вон, а, Вот, вощит. Вот, вощит. Вощит, била. Полтавска. вощит. Вощит, в стороне. <coughs> вощит. Вощит, покажу. Из завода или Полтава такая есть. Да, летает. Как бы не было, она летает. Ну и ветра особо немає. Григорич, это, это ваша вилла, что вы мне тогда, что вы малому отдали. Так я порою, а это у меня летает. бы что не сказал, я скажу, что вообще молодец. Что и без ветра, и поднялась, и пошла. Ну, минут там 20-25, можно вот так. Полетала. Все уже будет. Молодец. Хай будет. Там у меня еще кое-что есть из Николаевских, Буду тоже их кидать. Может, куча них куче будут стоять. Такое вот видео. Все сидают. Пух Что мне нравится вот этот болтавский, только это, есть черная, полтавский по полтавским, по и голубой, золотой, там у них черная и и вот это вот с Мы сидаем, всегда почти дома, если даже и выпало. Далі 5-10 хвилин сидить, підривається і додому. От мені подобається. Ну а по польоту подивимося, не знаю що сказати. Нікого не хочу обідати. З кругом вони бродят і не бродять, і Или вони і за Будапештів такі. Вона живе в голубятні, де буде пештяться, льот на голубець. там трохи Николаевских я там пытаюсь подгонять.